26 апреля. Сегодня проводы. Пасхальная неделя. А мы катим 200-ку. Сейчас направляемся на север. Яблони цветут, всем девчонкам нравится, чтобы им цветы дарили и красивым, и не красавицам.
Телегульский лиман. Граница между Николаевской и Одесской областью. Марафон 200 километров финишировали успешно. В принципе, сегодня этим днем довольны. Несмотря на то, что был ветер, но да, чудесные краевиды. Все прошло прекрасно. И на реку сей марафон ветер. Так как он был сегодня очень ветреный. Веселый ветер. Да. Всех поздравляю с финишем. Ура, товарищи! Мир, труд, мать.